Добрый день, я приветствую аудиторию Якутского Саха-информационного агентства, и мы продолжаем работу дискуссионных площадок «Общая забота». Напомню, что это совместные круглые столы с нашими коллегами, журналистами республиканских газет Якутии и Саха-Сирия в рамках проекта «Жизнь в районах». Меня зовут Розалия Борисова, и я буду модератором нашей сегодняшней встречи. Сегодня мы обсудим актуальную тему «Потребительские кредиты за и против». Тема круглого стола выбрана не случайно. Интерес населения к потребительскому кредитованию достаточно высок. Прийти в банк и оформить потребительский кредит сегодня может практически каждый. Люди выбирают наиболее подходящие варианты, тем более, что политика банков стала гибкая. Многие из них снизили процентные ставки, увеличили максимальную сумму кредита, ввели дополнительные услуги, чтобы наиболее полно проинформировать наших зрителей, читателей обо всех изменениях в рынке потребительского кредитования. Мы организовали специальный круглый стол с представителями одного из крупнейших банков республики, регионального филиала Россельхозбанк. И сегодня в качестве экспертов у нас выступают директор Якутского регионального филиала Россельхозбанка Василий Тимофеев, а также начальник отдела розничных продаж Россельхозбанка Евдокия Мигалкина. Также в круглом столе у нас принимают участие журналисты Анивера Акимова, журналист республиканской газеты «Саха-Сирия», Рудольф Сахаров представляет газету «Якутия», а также Виктория Сергючева, Якутское Саха-информационное агентство. Здравствуйте, коллеги! И вначале я предлагаю вам посмотреть наш небольшой ролик. Меня зовут Иван Дмитриев, тренер сборной команды Республики по вольной борьбе. Мы часто ездим на сборы, на соревнования по всей России. И мы сделали потребительский кредит, кредитную карту, как запасной кошелек, потому что в дороге бывают разные ситуации. Алена Вержнева. Работаю учителем в школе номер 5. Да, я пользуюсь потребительскими кредитами, поскольку это удобно. К примеру, если я хочу купить бытовую технику именно сейчас, а заработной платы или накоплений пока нету, то почему бы и нет? Ведь я точно буду знать, что я могу погасить кредит в нужное время. Я выбираю Россельхозбанк, поскольку здесь хорошее обслуживание, и это очень надежный государственный банк, и здесь хорошие условия для сотрудников бюджетных учреждений. Здравствуйте, меня зовут Заболоцкий Анатолий. Я оформил карту Россельхозбанка, кредитную карту Россельхозбанка с льготным кредитованием в течение 55 дней. И понял, что карта очень полезная, доступная, может оформить каждый. Самый большой плюс этой карты то, что в первые 3 месяца, то есть с кредитной карты, деньги снимаются без комиссии. Меня зовут Лада Дагардурова. Я работаю в Саха-академическом театре имени Платона Алексеевича Юнского, заведующая билетным хозяйством. Я брала кредит в Россельхозбанке на ремонт квартиры и покупку автомобиля, потому что здесь пониженные ставки. Моя мама пенсионерка, тоже брала здесь кредиты, потому что процентные ставки сниженные. Оно становится для нас палочкой-выручалочкой. Марьяна Назарова, я риэлтор, работаю в компании «Туймада недвижимость». Мы уже с 2013 года сотрудничаем с Россельхозбанком именно по ипотечным кредитам. Так, по своему опыту могу сказать, что у Россельхозбанка самые выгодные условия именно по ипотечным кредитам. Спасибо. Как видно на ролике, мы посмотрели, что Россельхозбанк работает, предлагает своим клиентам широкий выбор как кредитования, так и пользования кредитными картами. И сегодня мы также затронем несколько вопросов и предлагаю начать именно с того, как сегодня развивается рынок потребительских кредитов. В общем, если смотреть в масштабах России, потребительское кредитование активно развивается. Население
по сравнению с предыдущими годами активно пользуются кредитами. Все-таки это удобно. Если вот на текущую дату денег не хватает, но какие-то покупки машины, там, холодильник, телевизор или путевку какие-то вот разово, да, клиенты могут использовать потребительское кредитование или же кредитные карты. И, соответственно, у населения появляется больше вот мобильности финансовой стороны, да. Ну и плюс к этому, если у клиентов хорошие вот кредитные истории, хорошие доходы, да, соответственно, тогда клиент может спокойно претендовать на любые кредитные продукты банка. Ну, банки предлагают разные условия, там, по срокам, по ставкам, по суммам. Но в целом вот рынок кредитования развивается активно. Если сравнивать вот именно по Россельхозбанку, первый квартал 2017 года по сравнению с первым кварталом 2016 года, то увеличение идет 2 раза объема выдачи. Буквально вот статистические данные. Да? В прошлом году за первый квартал выдали 545 кредитов потребительских на сумму 141 миллион. На текущую дату, в этом году, в первом квартале, выдали кредитов на 1452 кредита на сумму 356 миллионов рублей. Это означает, что население очень активно пользуется кредитованием. Хотя в связи с кризисом есть определенные там по андеррайтингу клиентов, определенные вот по скоринговой модели определенные вот ограничения, скажем так, но в то же время население активно пользуется кредитованием. Поэтому в целом объем кредитования в финансовой сфере, в банковской сфере развивается, и объемы растут. Спасибо. Коллеги, если у вас есть вопросы, сразу можете задавать. Да, Невера, пожалуйста. Да? Вот как раз упомянули о льготном кредитной карте. Можно, да, поподробнее об этом несколько слов? Ну вот кредитная карта – это относительно новый продукт. Он появился буквально 3-4 года назад. Это, смысл заключается в том, что вот у человека есть кредитная карта, которой он пользуется. Лимит обычно устанавливается в размере 2-кратной заработной платы. Это максимальный объем. Обычно клиенты пользуются однократным размере заработной платы, используя, оплачивая услуги, там, какие-то там покупки. Вот есть льготный период. В Россельхозбанке составляет 55 дней, 5 дней, в рамках которого вот клиент попользовался деньгами банка, погасил в течение 55 дней и ничего не платит. Вообще ни процентов, ни комиссий. Поэтому это один из таких очень хороших инструментов для клиентов, которые вот буквально купили какие-то вещи, потом зарплату полностью погасили, и, соответственно, банку ничего не платят. Я вот как физлицо тоже пользуюсь кредитной картой активно. Это буквально поездки там, или какие-то продукты купить, да? Но в то же время, вот, пользуясь деньгами банка, клиент ничего не платит. Это очень удобно, в современных условиях много терминалов, через интернет можно покупать услуги там, или же какие-то товары, да? Ну и буквально 55 дней бесплатно пользуемся. А после процентной ставки? После процентной ставки разные бывают. По банкам начинается от 21 до 25. Такой. Даже вот иногда бывает и больше, 28. Надо стараться, чтобы в эти 55 дней погасить. Если даже вот большую часть погасите, оставшиеся там мелкие суммы, да, там по маленьким суммам проценты и маленькие, там, естественно, там рублей 50 будет разница. Поэтому как бы это очень удобно. Бывает так, что человек боится оформить кредит, да, и вот если все-таки человек решился, на что необходимо обратить внимание в первую очередь при оформлении кредита? При оформлении кредитования желательно, вообще вот смотреть, какой банк обращаться, потому что есть разные банки, разные ставки, разные условия, поэтому человеку необходимо, клиенту обратить на это внимание, и в первую очередь, конечно же, это ставка. Ставка зависит от рынка, конечно, вот иногда вот в период кризиса 2014 года там ставки вырастали существенно. Сейчас ставки там снижаются постепенно, учетная ставка снижается, поэтому сейчас ставки потребительского кредитования как-никак на низком уровне. Порядка вот на рынке можно найти кредитование под 14%, под 15%. Хотя когда вот раньше ставка колебание было от 25, там 26-27.
а ставка 14-15 – это существенное снижение идет. Поэтому в данное время кредитоваться очень хорошо под такие ставки. Поэтому клиенту в первую очередь необходимо обратить внимание на ставку. Второе, необходимо обратить внимание на крупность банка. Не секрет, что там почти 3 года подряд там некоторые банки закрываются, лицензии отзывают. Поэтому необходимо, чем больше банк, тем больше устойчивости. И с госучастием банка однозначно они самые устойчивые. Поэтому, учитывая эти все моменты, там, банкоматную сеть, необходимо брать кредиты, если есть потребность. Спасибо. Пожалуйста, Рудоль. Скажите, пожалуйста, а вот в вашем банке можно ли получить кредит в день обращения? Решение принимается буквально 2 часа. Угу. То есть какая максимальная сумма в таком случае может быть? Все, максимальная сумма зависит от ставки, от программы кредитования. Если это просто потреб кредитования, там, какая у нас была такие лимиты максимальные? Максимальная сумма у нас без обеспечения 750 тысяч. А если это клиент у нас надежный, там, клиент у нас зарплатный, да, то 1,5 миллиона. Скорость принятия решения вообще заявки в банках, это все зависит от самого человека, да, насколько этот человек благонадежный, да, то есть если человека имеет, допустим, человек зарплатник, получает в нашем банке зарплату, плюс у человека очень хорошая кредитная история, никаких просроченных платежей у него не было, то такие заявки у нас рассматриваются буквально 2 часа. То есть утром обычно приходит и после обеда уже получает. Поэтому но если это зарплатные клиенты, да, то достаточно одного паспорта. Если это клиенты... если человек не зарплатник? Если человек не зарплатник, то они должны предоставить копию трудовой книжки, подтверждающей занятость данного клиента, да, и справку по форме 2 НДФЛ. Я добавлю по системе принятия решений. В целом банковская система, начиная с 90-х годов, она накапливает кредитную историю. Есть такие бюро кредитных историй. Если человек брал кредит, хорошо оплачивал, это все видно. Поэтому чем клиент дорожит своей кредитной историей, тем быстрее и большую сумму банки могут принимать решения. Конечно, если клиент плохо обслуживает кредит или же вообще не обслуживает, это тоже видно. Поэтому такая система, она уже сложилась, она работает. Уже почти на каждого человека, который брал когда-либо кредит, есть определенная информация. Поэтому в этом плане для клиентов хотелось бы сказать, что чем лучше мы свою кредитную историю необходимо дорожить. Потому что зачастую бывает, забыли заплатить какую-то мелочь, просто клиенты иногда бывают, а потом приходят за кредитом и говорят, у нас не получается. А почему не получается? Начинаем смотреть, а там 1000 рублей или 500 рублей забыли оплатить по кредиту, и, соответственно, эта просрочка болталась где-то, да? И, соответственно, сразу показывают кредитную историю. Поэтому необходимо на это обращать внимание. Я дополню по кредитной истории дальше, да. Сейчас каждый человек может заказать свою кредитную историю. Достаточно для этого подойти в банк, написать заявление про запрос кредитной истории, и заплатив определенную комиссию от банка, согласно тарифам банка. Таким образом, мы запрашиваем кредитную историю человека, где, когда, в каких банках он получал кредит, как я оплачивал, да, потому что ни для кого не секрет, у нас в Якутии 2010-2012 год был прямо бум на товарные кредиты, представительства которых в Якутске, к сожалению, на тот момент не было. Да? Это Home кредит, ОТП банк. Люди брали товарные кредиты, оплачивали через почту, через Сбербанк и так далее. Да? И очень много у нас клиентов бывает такое, что действительно 500 рублей не хватило. Банк обычно не звонит или не позвонили, люди не знают. Особенно это случается у нас с сельскими жителями, да, потому что там сотовая связь не работает, оставляют они домашние номера, естественно, банки об этом не дозвонились, потом это передается в бюро коллекторское агентство и начинаются эти проблемы. Поэтому заранее лучше знать свою кредитную историю и своевременно уже решать такие, эту проблему, да, если не хватило, то уже, соответственно, созвониться с этим банком и заплатить эти неустойки, штрафы и просроченный платеж. Спасибо. Существует такое мнение, что взять кредит выгоднее, чем копить деньги. И всегда ли цель оправдывает средства?
Кредит, легче всего взять кредит, потому что копить сложнее, насколько я знаю. Но по кредитованию в целом, да, вот клиенты, взяв кредит, в основном оплачивают в срок, да, и, соответственно, ну, простой пример, например, по недвижимости. Взяли, например, вот как я, молодой специалист, взял ипотечный кредит в свое время, двухкомнатную квартиру, там ипотека была 1 миллион, что ли, да, квартира стоила 1,5 миллиона или где-то вот на этом уровне. Прошло 7 лет, та же квартира стоит там 4 миллиона. Вот за 7 лет я вряд ли смог бы накопить 4 миллиона, да? Но зато, вот, пользуясь ипотекой, как бы, учитывая инфляцию и рост цен, можно вот, квартиру купить, а вот ипотечный кредит буквально за 5 лет погасил, ну, как бы по срокам. Поэтому необходимо пользоваться кредитами. Весь мир на этом живет, и весь мир, вот, ну, все население Земли практически пользуется кредитами в разных формах. То ли это может быть кредитная карта, потребительский кредит, автокредит или же ипотечное кредитование. Вот весь спектр продуктов. Ну и вообще, вот, когда каждый человек берет кредит, он должен осознавать, да, что действительно этот кредит ему вот сейчас необходим. Бывают такие клиенты, которые просто берут там, ну, просто потратиться, просто там, ну, не знаю, там, на какие-то неотложные нужды. Вообще, когда человек берет кредит, он должен рассчитать, как он будет возвращать, да, и как легко это будет ему даваться. Допустим, если сегодня скидка идет на тур, ну, допустим, путевка, да, он стоит 100 тысяч на сегодняшний день. А через месяц эта путевка будет ближе к вылету, где-то 150 тысяч. Действительно, ему лучше. И он знает, да, у него будет отпускные, там, выплата проездов и так далее. Да, тогда ему действительно лучше оформить там, кредитную карту и вообще без процентов выкупить эту путевку, поехать, и через месяц, когда у него действительно поступят деньги, за счет этого погасить. Ну, то есть каждый раз, когда человек берет кредит, он должен посчитать, насколько вот, как бы выгодно себя вступить. И на сегодняшний день банки предлагают очень много всяких разных кредитных кредитов, да, это вот кредитная карта, потребительские и так далее, да, то есть промониторить и понять вот выгоду и только тогда вот брать. То есть не так просто пришел там в какое-нибудь турагентство, да, оформил, они же тоже там делают рассрочку, но там тоже есть свои плюсы-минусы, потому что, допустим, если это кредит там, другого банка, у которого нет представительства, ему вот у него будут потом расходы, да, расходы связаны там погашением кредитом, потому что этого банка здесь нет, и, соответственно, он будет эти деньги отправлять через другие банки, которые вот берут свои комиссии и так далее, да, поэтому сразу надо подумать, а не так, чтобы здесь и сейчас, да, если вот по одному паспорту, все равно нужно посмотреть и подумать. Ну, и вообще по практике, да, у нас чем больше документов банк требует, тем меньше процентная ставка. Это у нас не для кого. Процентная ставка минимальная сейчас? В нашем банке от 11,5 потребительский кредит. Спасибо. Я дополню, обязательно надо быть зарплатником. Иначе будет ставка выше. Можно, да, вопрос? Мне вот по WhatsApp вопрос поступил, Люсь Павловна спрашивает. Так, мы молодая семья, хотим купить квартиру или частный дом. Имеется материнский капитал, к сожалению, в республике не работает программа «Жилье для российской семьи». В Россельхозбанке есть ли программа по кредитованию для молодой семьи? Есть программа такая, вот если есть материнский капитал, это может идти как первоначальный взнос. Соответственно, они никакие деньги не копят, сразу вот материнский капитал и ипотеку могут взять. Поэтому в этом плане есть для молодой семьи специальная программа. Именно у кого есть вот материнский капитал, ну или же если нет материнского капитала, то первоначальный взнос будет 10%, с учетом того, что это молодая семья. Спасибо. Рудольф, пожалуйста. Еще один вопрос вот касается кредитных карт, да? Получается, вот вы наверняка изучаете своих потребителей, свою аудиторию, да? И вот в связи с этим вопрос, чем отличаются потребители, которые берут кредит наличными, и те, которые оформляют кредитные карты, и какие имеют для вас наибольший приоритет? То есть, вот, например, кредитные карты, мы говорим то, что беспроцентно, да, но ведь все равно как бы не бывает такого, что банк просто так дает как бы пользоваться деньгами, то есть на что-то рассчитано, либо на просрочку сроков, да, и здесь поймать
там, допустим, потребителя. Как-то вот в этом плане могли бы рассказать подробнее? Ну, я открою секрет, кредитная карта — это самый высокодоходный продукт. Это даже не касаемо вот там выход из срока там, да, а имеется в виду вот при транзакции, ну, когда транзакция проводят, там есть определенные комиссионные расходы. Но эти комиссионные расходы не несет потребитель как физлицо, а несет расходы как юрлицо, которое держит этот терминал. Да? Из этого терминала определенная сумма идет банкам, определенная сумма идет виза или мастеркарту, поэтому банкам очень выгодно, когда население пользуется картами, кредитными картами, просто дебетовыми картами. Это вот доходная часть. Да? Поэтому то, что вот беспроцентный период он есть, да, он как бы обоснован. Это первое. Второе, вот в части, вот в чем разница между потребительским кредитованием и кредитными картами, тут разница очень простая. Да? Вот, если мы хотим купить какую-то крупную вещь, ну, потому что, ну, и знаем четко, вот какие-то сроки там мы погасим, планируем свое финансовое положение, тогда легче всего взять потребительское кредитование. Оно заключается там в двух моментах. Первый — это срок больше, это 3-5 лет, и плюс к этому ставка ниже. 11,5 может быть для зарплатников Россельхозбанка, а если там не зарплатник, то там 13-14%. Ставка существенно ниже. А кредитная карта, суть заключается вот текущие расходы. Вот, например, я купил продукты питания, да, сегодня, вот, ну, потому что или задержка заработной платы произошла, или какие-то моменты, да, я расходую. Потом через 2 месяца я погашаю эту кредитную карту. И поэтому вот потреб кредитования ставка меньше и сумма больше, а кредитная карта сумма меньше. Ну, любой банк не может там выдать там больше 2 размеров заработной платы, потому что за 2 месяца обнулить не получится. Но есть, конечно, там какие-то вот банки, которые этим пользуются, которые не входят в первую 5, да, там может лимит превышать 2 размеров заработной платы. И поэтому кредитная карта в основном, ну, если так вот по целевому вот так делится. Если смотреть по возрасту, конечно, вот молодежь больше кредитной картой пользуется. Ну, возрастом где-то 30-40 лет. Вот больше 40 лет редко пользуются. А меньше 30 там тоже редко. Ну, в основном вот от 30 до 40 лет в возрастной, ну, как бы возрасте активно пользуются. Спасибо. Виктория, пожалуйста. А вот иногда возникают ситуации, когда люди спонтанно принимают решение о дорогой покупке в кредит, не оценив свои финансовые возможности. И что делать в таком случае заемщику? Ну, имеется в виду, вот если клиент не может платить в этот возможность. Но любой банк идет навстречу клиентов. Да? Если у клиента есть желание платить, ну, хоть какую-то сумму, да, ну, в частности, в Россельхозбанке мы подписываем мировое соглашение, реструктуризацию, отсрочку платежа там, по основному долгу или по процентам, потому что не может быть, чтобы клиент вот так вот сразу попал в такую ситуацию, да, ну, оно же зависит от определенных факторов, там, по работе, там, зарплату уменьшили, уволили, и все, тогда вступают такие моменты, лучше всего подойти в банк, сказать, что есть проблема, ну и совместно с банком уже решать. Поэтому мы во многом вот идем навстречу. Можем, ну, мировое соглашение, график поменять, там, сумму уменьшить. Или же, если долгосрочный кредит, там, отсрочку по основному долгу сделать, ну, чтобы когда человек полгода платит только проценты, потом уже начинает основной долг платить. Ну, разные варианты есть. И разные варианты необходимо рассматривать. Не просто вот так исчезать, да, обычно иногда бывает. Это же потом им же и скажется этот вопрос. А так подойти в банк и уже подработать. Ну, как бы получается, вы идете навстречу своим клиентам и поддерживаете, учитывая все его финансовые ситуации, да? Ну, во-первых, там изучается финсостояние, это любая реструктуризация, это то же самое, это как новый кредит получить, да? 2 НДФЛ надо взять, трудовую книжку, там все документы, справки собрать, потом уже, ну, как бы банк принимает решение вот по реструктуризации или же по пролонгации. Ну, в любом случае надо подойти в банк с документами. Легче всего вот решить вопрос на ранней стадии, а когда вот судебное разбирательство начинается, вот тогда и не очень хорошо бывает. А получается, кредит может не каждый брать клиент, да?
Ну, кредит, ну, банки, вот есть система андеррайтинга, ну, оценки финансового состояния. И предварительно банк перед выдачей всегда оценивает, сможет клиент погасить или не сможет. И получает от разных источников, не только там 2 НДФЛ, там, но еще разные источники есть, включая кредитные истории. Поэтому уже изначально вот оценивается возможность. Но всегда бывает форс-мажор какой-то, да. Вот человек спокойно работал, клиент, ну и вдруг сокращение. Ну, это же как бы никто не спрогнозирует. И тогда вот какие-то вот такие ситуации возникают, и обязательно необходимо подойти в банк, рассказать про ситуацию, ну и начать работу именно по реструктуризации долга. А если вот у клиента есть стабильный доход, ну, как бы лучше быстро погасить кредит и как бы спокойно жить. Спасибо. Рудольф, пожалуйста. Скажите, вот еще вопрос. Если вдруг у человека плохая кредитная история, да, может быть какая-то, ну, в жизни всякое бывает, допустим, он все уже теперь финансовое его положение выровнялось, он идет в банк и хочет снова взять кредит, да, там смотрят, что у него вот уже был неудачный опыт. Как быть в таком случае и можно ли вот, получается, повторно получить вот этот кредит доверия от банка? Ну, вообще у каждого банка есть свои правила, да, допустим, есть банки, которые смотрят кредитную историю за год, да, за предшествующий, есть банки, которые изучают историю за последние 3 года. Но в любом случае, если у человека действительно плохая история, то вот если сейчас у него плохая история, то вероятность того, что этот человек получит кредит, близка к нулю. Поэтому мы всегда советуем своим клиентам до возникновения просрочки, допустим, да, понимая то, что у него там состояние плохое, заранее подойти и решить эту проблему. Потому что даже если банк предоставляет ему пролонгацию, это никак не отразится в его кредитной истории. Просто в кредитной истории это берем, если у него просрочка возникла, там отображается. Если нет просрочки, то не отображается. Да? Соответственно, если вот заранее подойти в банк, сделать пролонгацию, там, достаточно себе лояльный платеж сделать, тогда он как бы... А так, кредитная, ну вот с плохой кредитной историей лучше, если вот действительно плохая кредитная, то нужно вот все погасить и выждать какое-то вот время, год минимум. Имеется в виду, вот у каждого банка есть определенный срок рассмотрения. Если вот он в прошлом году все погасил, как бы кредитная история, через год еще банки могут кредитовать, да. У некоторых банков это 3 года, у некоторых 5 лет, да. Поэтому в любом случае вот надо, ну, если была плохая кредитная история, подождать немного. Спасибо. Можно, да? Пожалуйста. Меня вот такой вопрос интересует. Почему-то в разных регионах нашей страны процентные ставки кредита отличаются. Ну, например, в Краснодарском крае они ниже, чем у нас. Как можно это объяснить? В каком банке? Не буду прямо сказать. Нет, вот имеется в виду вот в федеральных банках крупных, да, вот такие как Россельхозбанк, Сбербанк, ну, ставка одинаковая, сетка одинаковая, она не отличается, потому что фондирование, оно примерно одинаковое. Но есть региональные банки, ну, как у нас Алмаз-Эргенбанк, еще какие-то другие, у них могут быть различия, потому что у них разный объем фондирования и разный объем, ну, как бы от местности тоже зависит. Крупные федеральные банки, мы не зависим от регионального фондирования. Ну, в основном стоимость кредита от чего зависит? Зависит от фондирования. Фондирование — это депозиты, ну и в межбанковском рынке тоже бывают депозиты и остатки на счетах. И поэтому от этого зависит. Но учитывая то, что в федеральных банках это все размывается по регионам, ставки одинаковые. А в региональных банках, конечно, могут быть отличаться, потому что в Краснодарском крае, может, там остатки дешевые, да, а у нас дороже стоят. Поэтому вот такой нюанс тоже есть. Но все зависит от банков. Спасибо. Рудольф? Еще один вопрос к вам. Как к руководителю банка, и как к народному депутату. Вот такой, как вы считаете, нужно ли на законодательном уровне принять меры, которые бы ограничивали возможность взять кредит для людей, которые, в принципе, уже не могут справиться с этим? То есть часто бывают же такие ситуации, когда люди, например, берут кредит, чтобы погасить другой кредит. Вот допустим, для таких случаев. Нет, в основном вот законодательно, в принципе, это уже отрегулировано полностью. Отрегулировано в части вот крупные федеральные банки, у них нет по андеррайтингу, если человек не может вот обслуживать этот кредит, вряд ли ему дадут второй кредит, ну, вообще.
Пока он не погасит текущий кредит, ему никто не даст. Вот есть такое. Но такие нюансы были, когда вот излишний объем кредитования выдавали именно микрофинансовые организации. Вот они же, как бы, микрофинансовые организации, они довольно высокая ставка, и они могут выдавать любые объемы. Вот в этой части Центральный банк уже ведет работу по регулированию микрофинансовых организаций. Они уже в перечень этих организаций попали и скоро попадут вот под положение Центрального банка. А в положениях Центрального банка четко и жестко регламентировано резервирование. Ну, как вот Центральный банк регулирует именно кредитование, да, чтобы банки не кредитовали всех налево-направо, да, а резервирование. Если клиент финсостояние не очень хорошее, банк несет дополнительные расходы как резервы. Соответственно, и этим регулируется вот именно, вот, чтобы таких кредитов не было. А вот микрофинансовые организации, к сожалению, не было такого, да? А сейчас они уже подпадают под законные акты Центрального банка, создают резервы, поэтому уже, мне кажется, скоро у них не будет такого кредитования. Спасибо. Затрагивая вопрос оценки своих возможностей клиентами, как банк вообще относится к людям, которые хотят взять кредит, которым старше вот, 50-60 лет? Ну, банки в целом, я не могу сказать, да, вот, ну, про все банки, да, но в частности в Россельхозбанке есть специальная программа по кредитованию вот именно пенсионеров. Все-таки многие коммерческие банки исключают кредитование пенсионеров, это тоже нехорошо, да, потому что все-таки пенсионеры тоже хотят кредиты получить, какие-то услуги взять, какое-то имущество купить, да. Поэтому есть специальная программа. Ориентирован, ну, там, при оценке ориентируется в основном на пенсию, ну, оплата по пенсии. Соответственно, вот пенсионеры могут получать кредиты. Это тоже является плюсом. Спасибо. Коллеги, есть вопрос? Можно, да? У меня тоже вопрос поступил. Так, из Алданского УЛУСа. Так, в Усть-Алданском УЛУСе филиал Россельхозбанка работает уже который год. Один банкомат стоит в администрации УЛУСа, второй тоже в административном здании. Хотелось бы, чтобы банкоматы работали круглосуточно. Ну, Это вообще реально или нет? Это реально. Мы работаем над этим вопросом. Просто сейчас переправа нету, да, поэтому у нас немножко идет задержка. Это, видимо, не только в Усть-Алданском УЛУСе, и в других УЛУСах. Нет, в целом, как система, только в Усть-Алданском УЛУСе. В других УЛУСах у нас есть зона 24 для банкоматов. По Усть-Алдану мы планируем сделать, ну, перед доп-офисом есть тамбур, предбанник определенный, мы хотим туда вынести банкомат и поставить, ну, как круглосуточное. Поэтому этот вопрос мы планируем решить в июне-июле месяце. Это буквально через пару дней. Спасибо. Рудольф, пожалуйста. Угу. Вот хотел бы такой вопрос задать. В последнее время банковские аналитики все чаще говорят о росте долговой нагрузки населения и прогнозируют значительный рост просроченной задолженности. Да? Насколько серьезна сложившаяся ситуация, на ваш взгляд, и может ли она привести к тому, что банки начнут сворачивать программы потребительского кредитования? Ну, это громко сказано, что там будут сворачивать. Банки живут кредитованием, поэтому такого не будет. Во-вторых, вот закредитованность клиентов есть определенная такая проблема, да, но это управляемая проблема. Это я не сказал бы, что в размере страны там такая проблема. Ну, как бы по сравнению наше население закредитованностью, ну, с теми же западными странами, да, оно не такое нагрузка. Если вот взять среднестатистического, то американца или европейца, они закредитованы уже на лет так 35 вперед. А у нас, вот, если такую нагрузку смотреть, там, ну, максимум 7-8 лет. Это нормальная нагрузка. А в части вот кредитования, ну, в принципе, вот вопрос такой, да, вот аналитики, они поднимают эти вопросы именно в части кредитования. Вот был кризисный период, там, 14-й, там, 13-й, 15-й года. Ставки кредитования были высокие, поэтому население, как бы, нагрузка ну, по ежемесячному платежу серьезная, да. Эту проблему легко решается. Сейчас есть программа рефинансирования кредитования, ну, по кредитам. В Россельхозбанке, в частности, есть по программе рефинансирования у нас ставки там 14, 15. Если сравнивать, там, если человек взял в 2014 году ставку 25, и ему рефинансирование предлагается по 14, да, ну, это существенная разница. Именно в вашем банке, да? Именно в нашем банке, да, 10% меньше. Поэтому, если есть нагрузка и считаете, что ставка высокая, подходите в Россельхозбанк. Мы всегда готовы выдать кредит на рефинансирование.
Спасибо. Вот вы можете сегодня сказать, что клиенты, они стали больше доверять банкам, что они идут в банки, зная, что можно будет в любом случае получить помощь, поддержку банка, если что-то случится? Ну, за последнее время очень такое существенно поменялось мнение населения. Ну, в основном это касается вот Россельхозбанк, например, Госбанк, поэтому население более лояльное, нежели там каким-то другим. Но в целом в банковской системе есть доверие, потому что почему она возникла? В первую очередь она возникла в связи с тем, что вот есть страхование вкладов. Ну, человек четко понимает, что ему до 1 000 000 рублей при любом обстоятельстве выплатят их депозиты. Поэтому если вот системно население доверяет, в отличие от 90-х годов начала, потому что есть такие вот государственно, скажем так, государство защищает вклады населения. Это первое. Второе, по кредитованию. Вот раньше меньше кредитовали, ну, с высокой ставкой, да, а сейчас кредитуют в больших объемах и с маленькой ставкой. Поэтому население уже вовлечено в этот процесс полностью. Да? Ну, и, скажем так, без банка никто никуда даже не может выехать. Картами все пользуются, услугами банка все пользуются, зарплату все получают на карты, поэтому это неотъемлемая часть нашей жизни, получается, кредитование, ну и банки. Спасибо. Значит, можно уже сделать вывод, что все-таки доверие к банкам растет. Если человек сам может спланировать свой бюджет, то банки становятся другом человека, чтобы решить какой-то конкретный вопрос. Да, конечно. Вот больше доверия становится банкам. Спасибо большое. Мы завершаем наш круглый стол. Спасибо всем за внимание и до встречи в эфире.